Похоже, что только отечественные службы не в состоянии отыскать беглых чиновников. Внезапная встреча с Виктором Храпуновым и его супругой Лейлой случилась у нашего соотечественника в Швейцарии. Молодой человек выложил в социальные сети фото. На снимке за спиной автора отчетливо видны бывший аким Восточно-Казахстанской области и его супруга. Фотография Рената Балгабаева мгновенно стала популярной в социальных сетях. Известный своим юмором житель столицы написал, что не предполагал, до какой степени Швейцария маленькая. Активный пользователь Фейсбука ездил в Швейцарию, чтобы посмотреть университеты и бизнес-школы для поступления. И в одном из учебных заведений попал на вручение дипломов и выпускной. Оказалось, что Храпунов вместе со своей семьей пришел на это же мероприятие. А диплом получил Даниэль Храпунов. Это общий сын Виктора и Лейлы Храпуновых. На родине бывшего акима Алматы и Восточно-Казахстанской области заочно приговорили к 17 годам за хищения и взятки. Он все еще числится в межгосударственном розыске по линии Интерпола, впрочем, как и Бергейр Искалиев. В апреле он тоже был замечен на улицах Лондона. И, судя по видео, живет на чужбине в свое удовольствие. Будьте в курсе всех важных событий, происходящих в стране. Подписывайтесь на наш канал в YouTube, ставьте лайки, оставляйте комментарии. И не забудьте включить колокольчик, чтобы получать новое видео.